Я это все прочитал на корейском телефоне, сделал себе в итальянской кофемашине кофе, сел в немецкий автомобиль, приехал в армянский офис, открыл американский ноутбук, говорю, давайте, готовимся, год российских технологий. И у всех ребят аж айкосы повыпадали просто. Какой нахрен год российских технологий? Но я стал изучать этот вопрос, и оказывается, есть. Дамы и господа, аплодисменты. Российские технологии. Забудьте про iPad.